я сейчас буду приступать к зашивке вот этой вот голландки. С двух сторон буду делать каркас. И на каркас буду крепить вот этот ГВЛ. С внутренней стороны будет здесь приклеиваться на ГВЛ вот такой вот утеплитель жаростойкий с фольгой, чтобы сам этот лист ГВЛ не грелся. Вот. И будет устанавливаться новая дверца. Вчера я вот выломал ее. Новая дверца выглядит у нас. Сейчас покажу. Вот так вот выглядит новая дверца. Но так как она будет стоять сюда ближе из-за каркаса, нужно будет еще сваривать какой-то вот такой квадрат-удлинитель. Заказчики берут изготовление этого удлинителя на себя, там знакомый какой-то сварщик есть. Моя задача будет сделать каркас, все это зашить, ну и все это смонтировать, чтобы было все правильно, качественно и красиво. Ну вот, закончил я с этой стороны каркас. Вот, продолжаю переделывать вот эту вот голландочку. Вот, вырезал здесь уже новое отверстие под новую дверцу. Вот выпал у меня кирпич. Вот это вот. Оттуда вот буду, когда уже удлинитель устанавливать, придется его на место возвращать, там обмазывать раствором для кладки печей. Здесь вот мешочек есть. Вот такой вот. Ну вот работы по каркасу я закончил. Придется немножко еще подредактировать, когда сварят и привезут. Вот такой вот удлинитель сюда нужно будет ставить. Здесь я начал уже обшивать стеночку вот на лист ГВЛ. Вот приклеил уже утеплитель с фольгой, с отражателем. Вот он так выглядит. И этот лист я сейчас буду ставить на каркас. Оклеил самое горячее место, где будет, ну, грубо говоря, где сама печка. Сверху, где ее нет, я не стал наклеивать. Ну и снизу там холодно тоже. Закончил я все работы по переделке печки голландки в своеобразный камин. Вот что у меня получилось. Это уже, скажем так, финальный результат, кроме чистовой отделки. Не получилось у меня снять то, что там я внутри как топку переделал, так как забыл дома этот телефон, когда делал эти работы. И поэтому снять у меня не получилось. Сейчас покажу, расскажу, что было сделано. Ну, кому интересно. Здесь вот сделан удлинитель. Вот такой вот. Железо здесь, наверное, 0,5, если не толще. Вот видно толщину. Вот эту дверцу я закрепил просто на саморезы. Вот здесь каркас у меня из металлопрофиля. На саморезы закрепил. А топочку, вот этот удлинитель сначала туда утопил, а потом его сюда притянул. И саморезов, получается, здесь уже нигде не видно. И вот черным силикончиком вот это соединение жаростойким силикончиком я промазал. Вот получилась такая топочка. Сюда еще надо шнурок поставить, он там лежит в коробке. Получилась вот такая новая топка, что для циркуляции тепла, выхода от самой печки будут устанавливаться еще здесь решеточки. Решеточки будут снизу для входа воздуха, и решеточки будут сверху, чтобы воздух выходил. А с этой стороны будет так сделано. И с этой стороны тоже я такие же решеточки поставлю. Забыл совсем показать, как у меня получилась вот здесь плиточка. Вот соединение я сделал вот таким вот профилем специальным. Так вот это все получается. Бордюр этот я резал из самой же такой же плиточки. Нарезал затирочкой темненькая, но
она еще посветлеет, потому что только затерта. Вот так вот примерно все получается. У меня вот так вот подрезать пришлось заглушечку, иначе уровень не выходило. Теперь можно не бояться, что какие-то искры, уголечки будут падать сюда на пол. Все вполне безопасно. Вот этот вот камин делал обрамление такое впервые, причем здесь топку приходилось вот все переделать, пришлось, вот там удлинялось все это дело. Надеюсь теперь, что будет все топиться. Полочка поставлена, часики. Вот решеточки, внизу будет воздух заходить, а сверху выходить. Здесь еще будет дверь купе ставится.